Павел, у нас грешники в чём? Богородица, святая, добрая, сохрани под своим покровом меня, грешную Наталью, меня и окаянную Тоню. Наталюшка, здесь ты? Здесь я, здесь! Уже ли это ты, Наташка? Нехорошо ты стала, темным лицом, рябая какая-то всем. Что вы видите, Тоня? Я вижу бабочек. Много бабочек. Помнится, у нас была Мадера не дурная. Вы верно изволили забыть, сударь. У нас и правда этой Мадеры девать было некуда. За все мы холопы потаскали. Вино барское, а мы его дуром. За место квасу. Это что такое? Пошел вон! Сию секунду вон! Извини. Пустяки. Зачем ты так? Он же брат нам по батюшке. Скажи громче. С холопами породнились. Через него здесь много теперь таких острых. Как управить? Я все прощаю. Я влюблена. Идёшь, не ровня. Цыц, бабка, не кукуй. Ночь светло над рекой, тихо светит луна, и блестит серебром голубая волна, темно.
душі ізумрудних ветвей, звонких пісень своїх не поет соловей. Я должен выдать замуж сестру. Возить в Петербург, снимать квартиру. Одни наряды. Домашним портным не обойдешься. Отчего никто не срубил это дерево? Оно как будто нарочно ждет молнии. Брать взаймы и без того в упадке усадьбы. Прости меня, Петр. Тоня часто бывает больна тоской. Хрупкое создание, ей надо жить в деревне. Петербургские салоны не пойдут ей на пользу. А и суходол хорош, пропадем пропадом. Апчхи!
Натальюшка, здесь ты? Простите, барин. Где ж тебе быть, кроме бани? Нашлась пропажа. Заиграла девка зеркальце. Так что же, Наталья, стало быть, ты воровка? Остричь! Вези ее, бадуля, на дальний хутор. На дальний хутор вези. Ой, мамочки, так замуж не возьмут ведь. Что? Так что же, если стыда, то нет. Thank you.
Че геврачка, как стеклянный стол? А вот и помилует барин. Годик поживет на хуторе и вернется. Позор какой, смертный. Бадуля? А я ведь полюбила его, барина нашего. Чего, дура, затужила? Девуюсь на тебя, а ли свет клином сошелся. Бадуля, а ведь и в бегах живут. Только вот, говорят, выжигают таким девкам и ребятам глаза кипяченым молоком и выдают за убогоньких. Случается, что и ловят господа своих беглых, сажают остроги, кандалы. Бежать еще страшнее, чем удавиться. А вось и в остроги не быки. Тело. Одна душа. Ой! Любить. Все от того, что сирота, и никто ей не указ. Здрасте вам, будем же там.
Ну, походите, чем можем, примем, рады вас. Вот. Но мы пришли вот с товаром, у нас мануфактурка. Может, Ярочка поменяется, может быть, просеночек есть, винушечка нам надо. Вот. Ну, а у нас вот, видишь, ну, а может, рукодельница есть у вас? Ну, потом ну, фактурку шила, связала. Есть рукодельница у нас, есть, вот. Да она босая у нас. Говорю все, как босая, а вот. Чего не ешь? Яка лавка, Наталя, роботяша. Може, буде нам дитина? Не було і не буде. Кров не рідна. Пошли. Ай, ну куда вы пошли? Наверх. Давай. Говорим все, как босая, а вот босая. А может, у нас найдется кто и рукодельник по этому делу, сапожник найдется какой. А может, и лапотник? Мы говорим, покажите, кто же это умеет делать лапти, а то же у нас девки босые, тут много. Выставляем тут у всех, и все босые. Они так Гришку тянут, зятя. Да вон, лапти плететь, сапоги шьете, валенки подшиваете, вот. А мы же поближе поговорим. Подвигайтесь к нам. Проходите ближе, садитесь пониже. Вот, садятся около нас рядом. Ну так вот, наш товар, а ваш? Обман? Мы говорим, не, мы не мы, мы найдем. Вот. Погодите, говорю, у меня там в закоутке есть прощаты. Выбирайте свинку. Пойдем-ка посмотрим. Заходит в чулан, попросту сказать, смотрит. Ну какая тут? Вот. Вот, ну пошел, сел там с ней рядом, разговаривает. Вот. Ну что, ну как, не сойдемся? Ой, далеко ехали, мы и устали. Ну раз устали, садитесь. Садятся рядом. Да, ладно. Но мы не так пришли и не так приехали. Мы говорим, да и мы знаем, что у нас есть. А лучше всего правила не думать. Думай, не думай, по-нашему не будет. У Господа Бога всего много. Сорви-ка нам, девушка, лучку потихоньку.
Что идет несказанное, и думать не моги замуж собираться. Открывай. Не сама иду. Меня Бог ведет. На тем свете и не такие страхи и беды. В иные времена люди, как за Христа, страдали. И жгли их, и руки, и ноги, и языки вырывали. Обойди, не чапай, не трогай зло! Ну, не дура ли? И отдавали зверям лютым. Здрасте. Святая великомученица Екатерина. Моли Бога о нас. И все терпели за Христа. А нынче что? Наталюшка, ты пострадала бы нынче за Христа? Сирота? Сирота. Так мы с тобой родня. Как это? Так на одно солнышко глядим. У всяких людей земля носит, а небо терпит. Скажи, а ты голоса ангелов слышала? Человек, который ангельский хор слышит от благодати Божией, от восхищения, умирает. Помолись за меня. Какому Богу за тебя помолиться? Херувимскому или к рынке при дороге? Помолись всем. Всем дороги не хватит. Евразька. Евразь, ты что? Тут же гуси. Женился барин, жену привез, сам уехал. В городе служит. Тоня от тоски совсем тронулась. Плачет барышня, девок бьет. От третьего вот было. А мне теперь все одно. Тоска изо дня в день. Бросил ее тот офицер товарищ Петру Петровичу. Цветы дарил, фортепиано там. Бросил. Обрекла себя Богу. В окне сидит барышня.
Ой. Ой, ниточка. А я так уж вышла теперь в бегах. Ты здоров ли? Ничего, только промеж крыльев холодит. Ну, а теперь прощай Довику. Наталя, а хто ж це твою плахту утерся? Гівраська мимо суходола пройшов. А чого ж мимо? Беглый. А что? Хорошие у него сапоги. Барани вас, Боже. Ну, будь здоров, хохол. Спасибо. Спасибо за Наташку. Кто сберег сиротку нашу? А? А? Девка, и невестой ты стала. Замуж-то хочется? Не, дядя Евсей, ни за что не пойду. Это с какой же радости? Ну, не всем же замужем быть. Отдадут меня верно служить барышне Тоне. Она обрекла себя Богу. Вот и мне не позволит. Да и сны больно явственные мне снились не раз. И что видела? Да так, пустое. Ох, моя Сошенька, ох, много я видала, горюшка, и растела, и ходила, и в люди тебе проводила. Ух, не убежайся, моя Сошенька, и может я лишний тебе чего сказала.
послухай, моя дитинка. Привожу тебе в чужие людишки. Стрелят тебе, Боже, то нынче вот тебе молву. И ты, моя дитинка, никому ничего не говори. А в своей душеньке тайной все тайно держи. Ох, послухай, милая дитятка, какие мне снились сны нехорошие. Снились крутые ворожки, крутые ворожки, большая горюшка. Снились темные лесные. Я же рада. Мужа доброго хочешь? Детей здоровых хочешь? Так плачь, балда, а то счастье не приедет. Ох, Оля, даешь ты от меня, милая Дощенька, с моей теплой, приятной изумки. Ой, подруженьки, голубушки мои. Ой, куда ж меня отдают? Ой, Бог, судья, кормилец, батюшка. Ой, Бог, судья, родимая матушка. Ой, мне ж не дали до красной девицы. Ой, да любу да насидетесь. Ой, да охота да нагулятесь. Цветного платья наноситесь. Ой, мне дополнить лицо белое. Ой, да растить да русу косоньку. Ой, да, единого до волоса. Ой, скажи я, да красная девица с годами да не стершталась, с умом разумом да не собралась, ой! Ой, у меня ж лицо-то белое, что берестечка лежалая, годовалая. Ой, сам ты видишь, сударь, батюшка. Ой, га, сударыня ты, матушка. Ой, да чего ж мне чужие эти люди, вместо ножа они мне в острого ножа булатного, ой! Ой, поглядишь ты, сударь, батюшка! Ой, поглядишь, родима матушка! Ой, то не жемчуг, то горючие слезы, не бумага ж лицо белое! Ой, Бог, слави меня, родимый батюшка! Ой, Бог, слави меня, родима матушка. Да пусть уж меня подороженьки к чужому отцу, к чужой матери. Ай-я. Ой, милая девчоночек. Ай, ты ж моя. Красиво ты как. А ты говоришь? Замуж не пойду. А езжай, Бадуль. Так кто ж это? Так это ж Евсевий Наталью привез. И правда, Наталья, тихо проехали.
Скажи, Наталюшка, как на хуторе тебе жилось? Чай не в деревне. Хорошо было. У Господа Бога всего много. Скучно жить в деревне, поеду в Москву. У Москвы жить веселёшенько, разгонишь тоску. Зарастай, моя дороженька, травой муровой. Травушкой, муравушкой, листом лопухой. Что поэт и по дороженьке не ходить мил с тобой. Что поэт и по дороженьке не ходить мил с тобой. Все. Ну вот, Наталья, определяю тебя стоять при барышне. Помогай ей во всем. Моих вещей не трогай. Помоги мне. Ты девка! А за что, барышня? Девка. Что ж видела во сне? Кажись, ничего. Кать-то,
Я отроду не сказительница. Дура! Девчоночка маленькая шла спали раненько, нигде края не нашла, заплакала, в лес ушла. Вы предпочитаете быть больной? Я? А выходите за меня замуж. Женой уездного врача? Я сообщу вашим близким о столь трудном диагнозе. Но следует помнить, это ваш выбор. Слаба умом. Честь имею.
Выпейте лекарство, барышня. Да ты, Наталья, никак отравить меня хочешь? Нет, не хочу. Тогда ешь сама. Пробуй. Тонечка. Как служится тебе, Натальюшка? Ой, подруженьки, голубушки мои. Ой. А я так уж вышла теперь в бегах. На охоту да нагулять. Видеть лицо белое. Огнем жгли. На колесо навертывали. Зверям отдавали лютым. Здрасте. Наталюшка. Ну что? Лучше тебе? Издалека тебя позвали. Так ты настоящий? А ты посмотри на меня, какой я есть. Рука у тебя добрая. Зорька, темнеет, пора. Я как Маркельца, но выйдет Филат, окна откроет, двери растворит, кликнет и скажет: тоска, тоска,
Тоска! Ой, тоска! Ты иди, тоска, во темны леса! Там твои места! На море океане, на острове Буяне, лежит змея Скорлупея. Ты, змея Скорлупея, забирай своих дочерей, полевых, земляных, травяных, песковых, горовых. Дочерей забирай, из ран яд выбирай. Из белого тельца, ретивого сердца, буйной головушки, черных бровей, ясных очей, рученек, ноженек, яд забирай, раны залечай. Сухо дерево злобит, когда голову счемит, и пепел твой разнесет по белому свету. Аминь. То не я говорю, сам Господь говорит, и Пресвятая Мать Богородица заговаривает. То не я говорю, сам Господь говорит, и Пресвятая Мать Богородица заговаривает. Как вот прянет, ускочит белоперышко от белого лебедя, так вот прянем скачи от рабы Божией Антонины, все родимые горячки, боли, хвори, спуги, недуги. Из белого тельца, ретивого сердца, буйной головушки, черных бровей, ясных очей, рученек, ноженек. Откуда болезнь пришла? С леса на лес иди, с ветра на ветер, с воды на воду. Аминь! То не я говорю, сам Господь говорит, и Пресвятая Мать Богородица заговаривает. То не я говорю, сам Господь говорит, и Пресвятая Мать Богородица заговаривает. То не я говорю, сам Господь говорит, и Пресвятая Мать Богородица заговаривает. Наталюшка, где ты? Гроза, слышишь, будет? Близко гуляет. Thank you.
Ты кто? Человек. Я барыня вовсе не беглый солдат, как вы верно подумали. Возвращаюсь на родину. Зябко. Оставь тебе переночевать. Да, лето грозовое, в дороге тяжело. Нас в суходоле гроза извела. Страху натерпелись. Барыня, грозы я не боюсь, да и вам не советую. В отдыхе нуждаюсь. Как не бояться? Тёмин, сумрачен ваш суходольский дом. А вы, барыня, как белая птица. Как залезла красная солнца. Печка у нас дымит. За тёмные солнца. Алая грешный, грешный человечек, спать успела жища. Спать успела жища, Богу не молишься, Богу не молишься. Довольно. Влюбился я в тебя, девка. Приду, хоть зарежь, приду. А закричишь, да талава сожгу. Где ж? Вот и самоваром чистый четверг. Хороша работа. Ровно в водную гладь можешься. Чисти самовар, только на девок наших не скалься.
Они ведь у нас все почитаны. Хороша-то, Наталья, и время твое пришло. Не бойся, девка. Ты кто, черт? Да просто мужик. Наталья, да ты не как брюхатая. Thank you.
бабушки головушка разболелась. У воробушки ножки подломились. Стала воробушка падать. Стала воробушка уставать. Стала воробушка по кругу плохо летать. Ты же не собака. Ты же птичка. Ты одна? Мне с самой собой весело. А, это ты, птичница. Тебя-то я признала. Здрасте. Здравствуй, Петр. Как тебе служится в городе? В городе огни, красивые люди. Я ведь красивая. Почему ты не берешь меня с собой? Как тебе служится в городе? В городе огни. Я ведь красивая. Почему ты не берешь меня с собой? Почему? Приходила Кликуша, что сказала? Тоню птичкой назвала. Люди с дорог приходят, дают нам птичьи имена. А ты, Наталья, кем будешь? Грозы боюсь, дождя боюсь, шорохов. Барышня, отпустите в лес по ягоды. Я вам перышек принесу в прическу. Иди.
Поздравила девка. Загорелась от молнии, от золотого клубка. Выскочила из пехи. Барина зашибла. Долго горела. Скинула. Не померла. Не твое и было. Не мое. Твое дитя вон на фортепиано играет. Мое. Не мое. Мое. Не мое. Мое. Не мое. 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 Синих больше нет. Скажи, скажи, когда вернешься? Скажи, скажи, когда встреча? А сердце что-то мне предсказало, тебя мне больше уж не видать. А сердце что-то мне предсказала, тебя мне больше уж не видать.
держать. Укрой нас своей белой шитой пеленою. Спаси нас своей третьей рукою. От огня, от меча, от лютого врага, от летучей стрелы. В поле, в доме, в пути, в дороге. Трехручная Божья Мать, спеши нас спасать. Укрой нас своей белой шитой пеленою. Спаси нас своей третьей рукою. От огня, от меча, от лютого врага, от летучей стрелы. В поле, в доме, в пути, в дороге. Спаси нас своей третьей рукой. В поле, в доме, пути в